Я Надеюсь, Машка большая. Ходить не могу. Вот. Я так рад вас видеть, ребят. А мы тебя как? Бог вылез из помойки. Бумагачик. Бежишь тебя. Да угомонись, ты что-то топаешь. Я говорю, уговори, не топай. Здесь оставаться слишком опасно. Пока остается в детском доме. Вечером от них прячемся и все. А днем они редко встречаются. Ну это что? Уходил, а папа вставал. Грузинка скоро родится в монстра. У вас есть часа два. Уходите. Как ты могла? 2 часа. 2 часа мы проведем вместе. Я не знаю, Хотите у детский дом, а потом спать платят. Динка превратится в зомби. Бомжи не знает об этом, но не бросит ее. Ты сам только страдаешь. Вот это настоящая любовь. Жаль, я никак не могу помочь. А потом и Каиду, а потом у Каиду. Ну не топайте. Находимся на очень интересной территории. Мы находимся в самом большом крае нашей стране. Я пока не понимаю. Мама, я не буду. Вот здесь понятно. Жутковато. Один септион. Мы с пацанами тут будем снимать привет. Да что это, блядь, такое? Ты что понимаешь, блядь? Сколько ты вытьё можно слушать-то, блядь, а? Сам, блядь. Что ты воешь ходишь?